Шина 26,5 R25 устанавливается на фронтальные погрузчики, на самосвалы. Для лучшего сцепления с дорогой мы нарезаем на ней протектор. Это не нарезанная шина. Далее я покажу, как мы это делаем. Готовый комплект нарезанных шин X-Mine Michelin 26,5 R25. Мы нарезаем на них протектор. Он выглядит примерно так. Глубина примерно 4 сантиметра для лучшего сцепления с дорогой. Ходят замечательно.